Всем привет, с вами я, Артем 20К. Здесь я на Янтарном острове сделаю чехарду. Вот как чехарда, она прям прикольно выглядит очень. Так, вот она здесь готовенькая. Это, в принципе, 4-элементники, они даже легче, чем 3-элементники. Ну и, в принципе, это прикольно. Так, вот сейчас. Вот тут вот можно ее разместить. Сейчас посмотрим, сейчас прокачаю ее. Так, вот, вот сейчас она поет. Ну, поет она достаточно прикольно. Да, вот сейчас до конца докачаю. Так, все. Хотя не, все-таки я ее тогда в другое место переставлю, а то ее, в принципе, там почти не видно. Так, сейчас переходим теперь на остров Эфира. У меня там тоже сюрприз есть. Так. Я не знаю, почему получился не обычный, а именно редкий, но здесь получился редкий хамелеон. Элемент Сварливира и Жужука. Вот он в коллекции у меня. Наконец-то. Так, ну куда бы его поставить? Рядом с Жужуком можно. Так. Ну все, в принципе, я хамелеона вывел. Ну, правда, редкого, но, в принципе, ничего страшного. Так, ну все, прокачал. О, 5 гемов. Так, стоп, сейчас. Так, сейчас собрать. Так. Ну и сейчас... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не, экран просто сломан, поэтому все само нажимается. Так. Ну, когда я хочу гордузу попробовать вывести. Так, церебро сюда откидываем. Так, сейчас выведем гордузу. Так, это Вожас плюс Жужук. Ну это кто-то редкий из этих монстров. Либо Жужук, либо Вожас. Так, ну ладно. Это был... не, стоп, можно же еще колесо. Что-то я забыл, мне же бриллианты дали. Так, и мне здесь сундук не выпадает. Так, 74к. Ну, тогда вторая попыточка. Так. Здесь. Опа. 2 бриллиантика. Я не знаю, я вот бриллиант люблю тратить. Поэтому я тогда все потрачу. Так. Третья попыточка. Сейчас посмотрим, что мне выходит. Ну, 3к еды. Сойдет. Так. Ну, теперь 4-я или какая, я уже забыл. Попытка. И снова 2 гема. Да ладно. Самое главное, чтобы сундук выпал, блин. И он не выпадает. 29к еды. Ой, извините, нет. Перепутал. Так, ну ладно. Сейчас послушаем, как он поет. Так. Вот, кстати, его элементы. Да, вот такие вот элементы. Так. Вот он поет. Но я не знаю, слышно ли его, нет. Ну, так-то он еще и прикольно выглядит. Я не думаю, что у меня и даже редкий будет. Это. Кстати, да, вот мой код друга. У меня уже есть один челик из Ютуба. Это самый первый, который добавился. Так, и что, куда еще можно? Остров племени, точно. Надо показать вам свое племя. Так. Остров племени. Ой, у меня тут реклама, извините. Все, так. Я не знаю, почему такое название, но пусть такое. Вот у меня уже здесь мой друг из реальной жизни. Ну ладно, это было короткое видео. Всем до встречи.